Гамардиоба. Я приехала на водопад в Махунцете. Сейчас я иду по дороге на водопад. Посмотрим, какой. Говорят, дождей не было, поэтому он маленький. Ока. А машина ж не закрыта? Не, у меня там очки остались. Ничего не понял. Я спущусь от нее. Что это, гостиница? Попробуйте мед хороший. Мандариновое варенье. Варенье из мандарина. Тут что же делают варенье елочки? Вот такой елки. Ну,